Батьки висить категорична незвольність прийняти щодо як написано в проєкті рішення нашого навчального закладу і гімназії, запропоновано начальника управління На вже я це вакцинувати. У нас їх достатньо великий досвід, пов'язаний з протиправою. Загальної освітньої школи першого сміття. Але ви бачите, в цьому о, о, проєкті рішення не вказано, що перша школа є українськомовною, а гімназія є двомовною. І про все це добре, відома, і Ольга Вікторів Барабаш і мабуть депутат. Бо в цьому навчальному закладі існують не тільки, ну як ви так можете пробачити, фейкові український о, клас. Але є вон, класи, я, в яких проводиться навчання російської мови. Я прошу прощення, по рішення, Я вам скажу, хто кому подобається, я не готов зараз питання, Я думаю, це нікому не надо. Цей навчальний заклад є двомовним. Тобто намагаюся поєднати українську мовну школу з двомовним навчальним закладом. От я другому читаю, можуть навчального закладу, назва навчальню. Там залишається існує натягу пробачте. Це наше питання, наш не треба інолізувати і так, щоб змінуватися на тому. Тобто піддати оборному приміщенні, як цього туди пам'ятають, два заклади, два напередні заклади, два директора ми увагу впіли і споляри, ім'я, ну служба, що не... вещи, которых в этом решении нет. И совершенно трудиво. Вы надо, Brach, видели предварительно. Еще раз повторяю. Проект решения и само решение, оно может отличаться, потому что в процессе подготовки в него вносятся изменения. Во-первых, mm -hmm. в этом проекте решения, который мы сегодня отложили до дальнейшего рассмотрения, that's четко that's указано, that's что язык и преподавания украинский. Если вас, там тут ни о каких духовных языках э, преподавания не идет речь. Юрий ну не не а Нет, говорю. стоп. Не надо мне... Значит, еще раз повторяю, Эмилина, пожалуйста, по сути решение. Значит, у вас есть возражения по данным. То есть вы донесли свое переживание от родительского комитета. Вы да. считаете, что не совсем продуманное решение по поводу слияния, и вы против... Нечайник, 4, и значит, есть... Э... Да, я знаю, что мы будем с вами до бесконечности здесь сражать, потому что это невозможно. Значит, еще раз повторяю, мы вас пригласим на заседание депутатской комиссии, в которой не будут сидеть эксперты, специалисты. Почему? <связать> Потому что, скажем так, э, я не хочу, чтобы скажем, скажем, э, скажем что это все превращалось, типа, а ты не так сказал, а ты меня не любишь, а я с тобой где-то так не так посидел в кафе. Завтра, послезавтра. Поэтому все нормально. Предметные вещи обсудим на комиссии. Нет возражений. Вопрос данной пересмотр будет отложен для рассмотрения на следующий ну, как бы, э, на Ольга Ивановна, я вас понимаю.

Мы последние два дня работаем, находимся, я сейчас тогда... Значит, Мы ищем в том числе, как я уже сказал, компромиссы. В процессе работы над этим решением, скажем так, долго и тщательно пытались, пытались сбалансировать интересы. Возникли сомнения. Давайте мы дополнительно обсудим. Я пока не вижу проблем. Я еще вчера рассказывал, что, уважаемые коллеги присутствующие, нет, мы можем обсуждать все, что угодно что у нас же потом это все преподносит. То есть, еще раз повторяю, нет тем недостойных ума. Есть мозги недостойные тем. Вот единственное. Поэтому Эмилия имеет право высказать свою позицию. Не надо ее там оскорблять. Это да, она там, скажем, выражает чьи-то Кто-то еще. Не надо не оскорблять. Потому что до тех пор, пока сам дурак, никогда не примется решение. Поэтому, еще раз повторяю, балансируем интересы горожан, учеников, учителей и так далее. И свои возможности городского окружения. Потому ну, что если это превращать в балаган, кто-то там кому-то где-то не нравится, это бесконечность. Мы до третьего пришествия будем с вами э, пытаться решать вопросы. Еще раз повторяю, первое, на первом месте должна стоять личная миссия и качество образования. Все. Большое спасибо. Спасибо.